Слава Украине! Привет всем от Полонского. Наша любимая рубрика «Потери российско-фашистских войск в Украине». Сегодня у нас какое число уже? 10? Да, 10 мая. 2025 год. Давайте посмотрим, что где как. Сразу скажу, перемирием и не пахнет. Единственное, что не летят дроны и ракеты по тылу, в общем. А на фронте и в прифронтовых городах все как было, так и есть. Потери у них огромные. К нам летят ракеты, кабы и так далее. То есть тут ничего не изменилось и вряд ли поменяется вот до этого перемирия, которого сейчас так требует Запад от Путина. Ну, посмотрим, посмотрим. Если действительно речь пойдет о том, что Путина поставят перед необходимостью остаться без денег, то есть санкций, и перед тем, что Украине дадут столько оружия, чтобы смести Россию, вообще нафиг снять ее, как говорится, убрать вообще, то тогда, конечно, да. Тогда, конечно, да. Путин зачухается, и кто его знает, чем это все закончится. Может, и будет перемирие настоящее. Вот. Ну, пока что единственное, что мы слышим из Кремля, это неадекватные вопли Димона Алкогнома. Даже не буду рассказывать. А так потери, ребята, все те же самые, что и были раньше. Давайте посмотрим по личному составу. 1310 контрапупленных путинских федерастов отправились курсом русского военного корабля. Всего 964 580 штук с начала войны. Да, послушать концерт Кобзона. То есть мы видим прекрасно, что уровень потерь абсолютно тот же самый, что был до так называемого перемирия, шмиремирия. Слов других нет. 4 танка. 4 танка уничтожены. Ну, это среднее арифметическое дело. Атаки они ведут мясом, чмобиками. Соответственно, танки пытаются беречь. Кстати, мне интересно, почему они на Красной площади, вот на своем этом шмараде-параде, победобесия, не пустили вот эти танки-черепахи, например, да, или эти буханки, облепленные, как они любят, решетками и так далее. Смешно немножко, да. Да, 7 бронемашин за вчерашний день уничтожено, всего 22 440. Ну, соотношение количества брони уничтоженной к чмобикам, мы видим прекрасно, что чмобиков не жалко абсолютно. Путин их утилизирует, тупо утилизирует. 49 артсистем. Ну, тут замечательно. Минометы и пушки вылетают, только гай шумит у них. Всего 27 637. Перед войной у них было порядка 40 тысяч пушек, но прикол в том, что из них это же открытое хранение, из них очень многие уже не подлежат восстановлению, так что там у него не так-то уже и густо осталось пушек. Дальше. Средства ПВО. 1 штука уничтожена, всего 1158. Но тут каждая ценна, потому что каждое средство ПВО это большие деньги, это сложная вещь. И замечательно, что оно уничтожено. 36 беспилотников. Да, то есть мы видим, что вот сейчас по количеству беспилотников, вот это то, что сбивается во фронтовых районах. Да? Вот. Мы не видим тех беспилотников, которые действительно летят вглубь Украины, наносят удары, соответственно, 36 штук. А обычно, вы видите прекрасно, 110, 120, 150, да. Вот отвалилась вот эта составляющая. 35 482 всего. Ну и 106 единиц автотехники. Тут, как всегда, они на них ходят в атаку. Я же и говорю, надо было запустить вот эти вот все буханки, вот эти все гольф-кары, самокаты и унитазы по Красной площади, оно бы более достоверно все выглядело, и все бы поняли, что из себя представляет когда-то вторая армия мира. Видите, ну они же перед Си Цзиньпинем хотели повыстебываться, а для него, знаете, вот это то, что залезяча там покаталась по параду, что вот эта вот буханка, облепленная решетками, это одинаково, это прошлый век. Он, наверное, посмотрел, улыбнулся, похлопал Путину по плечам, сказал: хороший вассал, хороший, но будешь делать все, что я скажу.